а я чихал. Вкусно. Так, это у меня минутка свободы. Моя говорящая голова. Ну, все, что могу. Что вам еще рассказать? У меня сегодня день Икс. В 5:30. Пойду примерять. Ну, скажите, что мне не надо краситься, да? Я что-то так думаю. Вот. И да здравствуют выходные. Что там? К шашлыкам готовы? И все оружие? Смотрите, не подкачайте. Ладно, все, пойду поработаю.